Створено в вересне случилось. 27-го, согласно закону 1646, вы сделали все. Даже тут открыто криминальное проваджение, но моей информации да. И это была резонансная история. По сравнению с нашей историей, это, ну, знаете, это детские шансы Просто детские шансы Я понимаю, что там вы правильно сделали все, всех наказали. Следующим питанием это все будет после Следующим следующем вы рассказывали о облаштувании укрытий. Вот сейчас идет видео облаштувания укрытия лицей Риуэте на открытых площадках. Значит, облаштувание на весне началось 2022. Звертаюсь до засновников, ваши слова. Для облаштувания укрытий У 20 році буде передбачена государственна субвенція. Добре. Здравствуйте. Очень вас бачити Государственна субвенція. Да? Звертається до громад, які до нової относяться навчальні заклади Та немає укриттів Розробити проєкт на ресурсну документацію та вжити експертний витік та скоротуватися субвенції на облаштування укриттів. То есть там может быть даже и тревожная кнопка, и камера на входе, и веб-камера в укрытии, ну просто бинго. А, скажите, скоростевалась может быть этой государственной субвенцией топор-засновник, глава Морозлийской а, ОТГ? Морозлийская громада не подавала на участие в этом проекте. Значит, Морозлийская громада все это кощунство делала собственными руками? Засновник. Відповідно до закону про освіту та среднего свита, вживая заповедь стосовно створення безпечних умов для и накрывания деятелей. Все А? Все верно Что? Верно сказал. Верно, верно. это все хорошо. Хорошо. Я теперь понимаю, что Теперь стосовно вашого Я вам разъясню, что мы разъясним основный поинт. Не надо снижаться. мне разъяснив. и подавать свои проекты, Теперь я, я вам буду разъясню, Не мне надо мне разъяснять. Три года и четыре месяца я выучила все. Это моя назвать, Конечно. Вы же. меня запитали. Я предпочитаю. Да. Значит, все ваши ответы, которые вы мне там списали, что заснованных, что не заснованный, кто уповноваженный. Довожу до вашего ведома. Есть решение суда. Сегодня я забираю за мокрой печатью. Решение суда. Судья Ступинская, административный суд который мы выиграли 3 июля 2024 года. Для вас, для вас, Пан Лунчак для вас, Ирина Кова, для всех вас здесь сидящих. Значит, судья Ступинская, вот я вам покажу дальше Вот так вот. Я вам демонстрирую. Вы можете даже взять А вы подвернулись да? Здесь четко написано. Согласно закону Украины, один и тот же, одна и та же державная установа не может быть и с основником, и уполномоченным органом. В принципе, не может быть. Это противозакон. Значит, так как топор есть спив засновник, у него там ноль-ноль какая-то частка, а засновник им является рада Белгородистровская. У нас частка не вызначена статутом начального закона. послушайте, вы перебываете меня на мелочи. Хорошо? Но Давайте так, мы не будем отнимать время друг, друг друга. Давайте? Мы не будем. У меня мало времени на вас. Но так вот, запятали, я, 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 не, не запытала, вы меня перебили. Так вот, один и тот же государственный орган не может быть засновником и уполномоченным органом. Если вам будет неизвестно, вот судья Скупинская вам напомнила. Так как Бадина попорядковывается топором, то Бадина в принципе не может быть уполномоченным органом. Уполномоченным органом, согласно заключенных трудовых договоров, является видел, освиты, там сейчас он молодь, спорт. Кто? Районная Державная Администрация. Довожу до вашего ведома, что районная Державная Администрация, когда это был просто видел, освитый, можете конспектировать себе, если вы доси еще не знаете. Заключила трудовой договор с Браткевич Татьяной Леонидовной за номером 4, вид 26 черня, это июнь 2020 года ровно через февроку 31 января, Декабрь. декабря. 31 декабря 2020 года заключается второй трудовой договор за номером 8 действующих. Два действующих контракта рабочих в стенах РДА военной державной администрации под керевницем Домчинской ТИ. Она вам очень хорошо знакома. Дальше конспектируйте или будет это все в открытом доступе. Я забороняю. Это то, что вы забороняете. Это можете со мной подать на меня в суд. Я вы забороняете, подавайте на меня в суд. Значит, довожу до вашего ведома, что 15.02 происходит реорганизация. Реорганизации добавляется два слова туда еще дети, дети, спорт, молодь, ну и вот это вот вся шелуха я называю. А, за официальными данными да, это... Я прошу, реорганизация еще, видела свит, и кого? -то? Да, видела свит. На, спучилася. В районе Вильского Одесса. В районе, а вы же конспектуете, я же вам предлагаю, а вы не хотите. У меня на базе не изменили структуру. Угу. Зменяли структуру. Протягом четырех лет. Одномоментные, малый две структуры. Это я просто, чтобы вы понимали, да? Согласно судовому решению, Татьяну Леонидовну Браткевич признано, здесь вам Скупинская тоже хорошо все расписала, заповязала обратиться в полицию о сокрытии факта буллинга, заявить о факте бунта. Да? Сделать, создать комиссию, все как положено. Но жаль, Татьяна Леонидовна, как страус, забила голову в песок, но это ее проблема. Так, согласно вашей работе, наконец-то. Первое мое взгляд, пан Лачак. Мы с вами познакомились, здесь встретились 13 июля на событном приеме. Вот здесь мы с вами сидели, с этим Коваль, Даша, может, Коваль сидела напротив, я здесь. Я еще была разгубленной мамой, не знала, куда бежать, что делать. Вот, вот я не знала, чем заниматься вообще. Вы меня тут уверили, что мы все разберемся, все будет прекрасно. Вы, просто... вы полицию вызываете? А, нет, вы ну, полицию вызываете. Извините. Дальше. Пока можешь не снимать. Продолжим mm -hmm. разговор, будешь снимать.